Эта история случилась со мной, теперь я решил рассказать ее вам. Я сидел у костра много дней, как только покинул Тарас. Как много дней? Мне просто позарез нужно было найти именно то место, сейчас объясню. Мой друг Эльдар увлекся магией, и как-то посчастливилось ему купить на базаре на развале старых книг старинную книгу. Называлась она «Огонь из Фиджаба», таинственный и древний. В ней описывалось место около Тараза. Его было не так просто определить. Это место, где ночью, после заката солнца, надо было развести костер. У меня на выбор было несколько мест. Я понимал, что придется проверить их все. Я взял с собой немного воды и еды и отправился в путь. И вот на третью ночь я, как обычно, всматривался в языки пламени. Но в этот раз я как будто бы шагнул внутрь огня. Да, так и было. Я раздвинул пламя, как занавес. В огне было и тепло, и хорошо. Но я пришел сюда по делу. Передо мной раскрылся огромный ковер. Ковер земной истории. Он был соткан из узоров, каждый из которых воплощал эпоху, народ или судьбу. Если бы его правильно сплести, замкнуть нитью, то все, что когда-либо было разрушено, снова обрело бы смысл. Ковер должен был закольцевать мир. Так нужно было сделать, и тогда можно будет заняться самосовершенствованием, а не перекладыванием бесконечного ничто. Такой ход. Наоборот, но так тут все работало. Но ковер был лишь видением, а сейчас передо мной был навес главного торгового дома в городе. Я перенесся во времени, век был 16-й. «Работает!» – ёкнуло у меня что-то внутри. Легкий матерчатый навес трепало от ветра, а под ним лежали всевозможные товары – снедь, галантерея, скобяные принадлежности, верблюжьи седла. Али, хозяин лавки, стоял рядом, как будто давно ждал меня. «Али!» – обратился я к торговцу. «Ты знаешь, что мне надо?» «Да, я знаю, что тебе надо», — ответил он, — «но этого нет у меня. Ты хочешь добраться до Португалии, до Сагреша, чтобы убить Энрике мореплавателя, чтобы он не создал свои корабли и не уничтожил шелковый путь? Но в этом нет смысла. Лучше создай свои корабли, корабли пустыни». «Какие?» – рассмеялся я, глядя на привязанного рядом верблюда. «Нет, не это», – сказал Али. Он как будто бы знал, что я думаю. «Тебе просто нужно открыть тоннели, проходящие под курганами Казахстана». «Есть!» – я взял под козырек, издеваясь над ним. Али, в свою очередь, только улыбнулся и исчез вместе со своим торговым домом и городом. Я стоял в огне, рядом с углями, потом костер потух, только угли и звезды на небе сверкали в черной степи. «Твои слова», — подумал я, — «твои слова да Богу в уши».